Знаете, вот я все-таки как бы чиновник, да, в статусе чиновника, и всегда меня раздражало, что вот, допустим, когда мы играли, к нам приходили люди, абсолютно не понимающие баскетбол, и там давали речи перед игрой, после игры. Это как бы было смешно, неинтересно, неприятно. И, в принципе, надо отдать должное Гомельскому в свое время в сборной и тренерам здесь, что старались это как бы, ну, охранять нас от этого влияния. И вот я я никогда не, не, не лез не лез, скажем, с патриотическими речами в команды, э, старался тренерам доверить это все право там они их чувствуют каждый день с ними э, с, все время и они они знают. Иногда бывает так вот влезть с какой-то речью там пламенной, она может только испортить. И может быть, конечно, я жалею, что может мы не провели дополнительное собрание, зная важность игры игры с Грузией, что, может быть, надо было все-таки это сделать, какой-то вот дать акценты, насколько важна эта игра. С другой стороны, потом после этой речи они были бы еще скованнее, и получилось бы так, что я своим бы как бы влиянием мог бы поломать игру. Тем более, что сыграли прекрасно с Болгарией. Мы, мы ожидали, что команда вот, покатила, да? покатила. Но вот, к сожалению, вот где-то есть, конечно же, думаешь, надо было сделать так, а может так, а может не так, а может надо было прийти перед игрой в команду, а может быть еще что-то. В общем, эти вопросы, которые задаешь себе, где-то не доработал, что-то не сделал. Кстати, могу сказать, что <coughs> могу сказать, что вот не хочу, вы знаете, что судьи Скажем, я не стараюсь судить, но Судейство было лояльное Грузии. Судейство явно было лояльно Грузии, и я это чувствовал не только по отношению к Украине. Я смотрел игры грузин со славянами, со славянами, с Россией, которые были до нас, и скажу так, что в принципе, видимо, вот этот вот грузинский какой-то такой приезд на чемпионат Европы там тысячи болельщиков организованные чартеры под контролем высшего руководства страны, присутствие президента, премьер-министра. Я видел там очень многих министров, потому что ну, я их знаю по роду своей деятельности. И, видимо, какое-то давление оказывалось такое, вот, что, в общем, как-то даже и Политическая, может быть, даже оказывается, что судьи, в общем-то, были достаточно лояльны. И я даже сделал звонок после игры ⁇ Грузия ⁇ -Словения ⁇ за день до нас, что что-то непонятно. Вдруг Грузии помогают. Вот явно мне было видно, что Грузию очень помогают судьи. Словения, конечно, достаточно имела э, сильную команду, чтобы как бы это переломить и выиграть, но я занервничал. Ну, мне сказали, что... Победительнейший, да, как бы так, все, не волнуйтесь, все нормально, судьи будут одинаковы для всех, но, во всяком случае, судейство, э, мне, во всяком случае, показалось, что было каком-то политизированным. Я еще до конца не разобрался, я там провожу определенные собственные какие-то расследования, звоню, узнаю, проверяю, может, мне показалось, да, но, во всяком случае, так, так было видно, я не знаю, как было видно со стороны, во всяком случае, э, судьи очень достаточно скажем, лояльно относились к грузинам. И вот этот рывок их, они как-то очень достаточно поддержали. А наши игроки, мало того, что не имеют опыта таких игр, растерялись и плюс еще несколько свистов практически парализовали команду, она стала неуправляемой. Скажем так, вот даже в игре, в игре, когда мы играли с бельгийцами, mm -hmm. то ощущалась помощь нам. На каких-то этапах, да, вот почему? Не, не потому, что нам, мы там были заинтересованы или нам надо помогать, а потому что помогали нам, потому что помогали Грузии. Мы играли на победу, несмотря на то, что кто выйдет Грузия или Болгария. Конечно, если бы выходила Болга Болгария э, э, из-за нашей победы, мы бы тоже шли на победу. Независимо от наших отношений к Грузии. Ну, тут, тут как бы. Помогли грузинам, они нам благодарны. Ну, что делать? Ну, мы приняли их благодарность, я имею в виду там, аплодисменты и крики слава Украине и так далее. Это все было, конечно. Красиво, но легче нам от этого не было, поверьте. Несложно представить сборную без бурта. Вот, я имею в виду бурта не как самого бурта, а без еще одного игрока, который, вот, скажем, выполнял роль бурта. Вот в данном случае. В данном случае тоже растерялся он, да, ну тоже где-то опыт новый, совершенно новая ситуация, не классическая, никогда он в ней не участвовал. Он он прекрасно начал, он были хорошие начала турнира, наверное, он быстрее всего в систему американскую адаптировался. Но потом потом, видимо, что-то где-то не хватило ему опыта, не хватило ощущения. Он вот мы с Майком Фретело это обсуждали, он где-то застрял между разыгрывающим организатором и, скажем, скорором, ну, игроком, который забивает. И вот он потерял и очки, и по сути не организовал, не организовал игру. В то же время мы видели, как в Измире на турнире он это делал. Он отрезками набирал очки, когда команда остановилась, и когда команда играла, он отлично организовывал. Это было, мы видели, что у него потенциал. Но, вы понимаете, обвинять Бурта, когда вся команда, вся команда, я повторяю, вся команда, абсолютно вся, сыграла, сыграла индивидуально, я имею в виду, индивидуальные показатели, сыграла достаточно бледно. Вот если взять стабильно каждого игрока, разобрать, все сыграли ни ниже своих возможностей и ожиданий. Ну, может быть, можно отметить Кольченко, который несколько раз вышел и, в общем, до достаточно неожиданно для всех сыграл хорошую игру. Да? Может быть, где-то более менее стабильно сыграл забирченко, да, но все равно, все равно можно сказать четко, что все сыграли ниже, ниже э, того ожидания, что мы ожидали, особенно максим пустозвонов, особенно. Ну и какие могут быть претензии к бурту, если вся команда, вся команда, он, он, он не выделился, скажем, если взять, если мы, конечно же, мы думали, что вот, скажем, да, мы можем себе позволить нашим ненатурализированным игрокам позволить себе там вверх-вниз падать, а Бурт не имел права на это, да, то тогда, конечно, правильно. Но, с другой стороны, все было точно так же, как у всех. Я не знаю, с чем это связано. С чем это связано? Я думаю, связано это с единственным, недостаточность опыта, то давление, которое они сами от себя ощущали, попав, попав на такие мероприятия, особенно игроки впервые, ну и еще какие-то факторы, которые нам неизвестны. Как ни странно, вот в Измире команда выглядело очень хорошо. Я уже молчал и думал, господи, неужели за такой короткий срок команда может так и измениться да, в Измире. И в нападении, и защита, и, в общем-то, -то, какая-то система. В Стамбуле команда первую игру очень неудачно сыграла, вторую достаточно опять восстановилась и была очень достаточно неплохо смотрелась. Что случилось э, на чемпионате Европы? Я думаю, что в целом, в целом команда как бы смотрелась хорошо. Но Игроки не дали своего потенциала, не раскрыли свой потенциал до конца, и поэтому, поэтому вот мы сегодня здесь, они а в Вильнюсе. Я думаю, что это с одной стороны немножечко, как говорится, расстраивает, а с другой дает оптимизм, что есть огромный, скажем, путь до совершенства. Игроки имеют огромный, это это не их потолок, недостаточность опыта, и люди просто вот даже Печеров который, в общем-то, тресками играл очень прекрасно, да, ну, как сказать, ввиду того, что он мало играл в НБА, практически не играл, и такой нестабильный сезон в Италии, то уже, ну, вот это чувство игры, оно, оно, оно притуплено, а ну, оно не может компенсироваться ничем, кроме игр на высоком уровне. И именно игр не товарищеских, а официальных. Я надеюсь, что вот с подписанием Вазовмаши в те, в те турниры, которые, скажем, там... У нас сегодня, по сути, игроки сконцентрированы в двух-трех командах, да, если вот взять сборников Украины, в основном концентрация — это Донецк, это Завмаш, это Будивельник и еще несколько кандидатов а, Днепру, там, Киев, условно, и Химик, да. Все-таки все клубы играют интересные турниры, будут претендовать на высшие места в Суперлиге, играют в ЭТБ, играют европейских клубов. Мы надеемся, что донецкий Азумаш пробьются, соответственно, Евролигу и Еврокубок. То здесь эти игроки все-таки, они пройдут, пройдут этот, скажем, Год, сезон, где они будут играть в высших европейских клубных соревнованиях на лидерских позициях. И тогда, конечно, мы получим совершенно других игроков с другим опытом, с другим, скажем, там, пониманием игры, которое было сейчас. Для него это был первый европейский опыт. Где-то в конце зимы мы столько его привезли, у него была там проблема, отец был, умер. Потом, значит, эти все вопросы они у СНБ улаживали. Э, ряд вопросов он и группа тренеров, которые с ним приехали. И, в общем-то, по сути, конечно же, они приехали, зная украинский баскетбол с видеодисков, с интернета. И, в общем-то, с тех материалов, которые, скажем, мы им присылали, они там какие-то собирали из интернета. А Майк практически не видел, кроме там игр финала, которые он приезжал, смотрел. Для него и для всех тренеров, по сути, это было как бы... Они работали... Кандидатов отбирали, естественно, они, но не вживую. По рекомендациям, в общем-то, ну мягко говоря, нашим рекомендациям и тех игроков, которые, скажем, были в сборной, которые сыграли хорошо чемпионат. Но, в общем-то, выбор-то тот же самый. Практически никаких, никаких там же у нас нет, там 100 человек на одно место. У нас, в принципе, те же самые люди. Эти все, скажем, кандидаты были представлены. Был проведен сбор сначала в Южном, 25 и младше, потом начался сбор уже непосредственно в Литве. И, конечно же, конечно же, этого недостаточно. Конечно же, этого недостаточно. Сегодня, чтобы работать со сборной, сегодня тренер должен быть здесь всегда. Во всяком случае, если даже он, его ассистенты, его скауты, его люди, которые дают ему живую непосредственную информацию. Он должен вживую общаться с игроками, с тренерами. Он, он должен чувствовать, чувствовать и как-то влиять на процесс в, в хорошем смысле слова, поддерживать игроков сборной, что-то им подсказывать, как-то быть с ними на контакте. Вот так, такие как бы наши требования и понимание тренерского штаба. С другой стороны, значит, мы договорились: сегодня у нас был митинг, мы договорились, что он подаст, вот, исходя из того опыта, который он уже получил, исходя из тех всех, скажем, новой, новой, новой нового опыта работы тренером в национальной сборной в Европе, он даст свой, свой план. Мы посмотрим этот план, согласуем его, вынесем, естественно, на президиум федерации, обговорим детали с нашими спонсорами, которые, в общем-то, под него, по сути, под него, под сборную дают деньги. И, в общем-то, будем принимать решения. Мы хотим, чтобы эта работа продолжалась так же интенсивно, тем более у нас амбиции принимать Евробаскет 15. Не будем принимать Евробаскет 15, будем принимать Евробаскет 17. Нам надо создать систему, которая бы реально готовила сборная, была у нас, ну, в общем-то, достаточно сильная, чтобы мы могли все-таки тот отрезок, который мы не прошли, нам не удалось его пройти, все-таки прошли. А это трудно. Трудно. Вот этот маленький отрезочек, скажем, где мы сейчас и там, где мы бы хотели быть, не так просто пройти. Я думаю, сам, сам процесс соревнований в квалификации он будет похож на то, что, в общем-то, к чему привыкли тренера американские выезд игра, возвращение, 2-3 дня выходных, следующая игра это будет более приемлемо. Я думаю, они более качественно подготовят команду, зная эти все нюансы. Поэтому ну, уже есть опыт игр непосредственно в финалах. Эти турниры две игры выходной, три игры каждая игра на вес поэтому... Поэтому, скажем так, будем надеяться, что все будет хорошо. Потому что останавливаться нельзя. Мы начали. Если процесс, допустим, те четыре года, которые были до этого, вы знаете, какие у нас происходили процессы в баскетболе Украины. И сборная, по сути, это был как бы такой, ну, выдержать, устоять, выжить, найти деньги, удержать как-то, как-то все вот, в общем-то, то в этом году мы, мы хотим уже расти вот начиная с этого лета, и дальше мы хотим инвестировать в сборную, развивать, раскручивать ее. Э, и в плане интереса зрительский, и интереса медиа, и популярности в стране, и, и естественно, э, расти, э, взрастать сборную в качественном уровне. И чтобы игроки сами рвались в сборную, понимая, что после сборной у них будет качественный скачок. Качественный скачок их профессиональной карьеры.